Вечер. Хасагал Амтов в прямом эфире. И сегодня наша передача, она так же, как и другие передачи, будет посвящена нашим аспектам государственного обустройства. Из передачи в передачу мы обсуждали вот текущие проблемы, говорили о достижениях, говорили о некоторых проблемах, которые существуют в становлении нашего государства, как в политике, так и в экономике, в спорте, в культуре тоже мы говорили. Приближается год 2016. Сейчас самое время, как я думаю, подвести итоги году 2015. Сегодня мы попытаемся провести, так сказать, ревизию общественно-политической жизни прошедшего года, проанализировать, какие достижения были у нас вот за это время, какие неудачи вот в строительстве нашего государства. И для этого мы пригласили сегодня к нам. Сегодня мы пригласили к нам человека, который должен по долгу службы это знать и нам объяснить и рассказать. Итак, у нас в гостях Ираклий Хиндба, кандидат политических наук, начальник экспертного управления администрации президента Республики Абхазия. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер, Ираклий. Вообще так хорошо звучит это экспертное управление при администрации. Скажите мне, пожалуйста, а вот какие задачи, собственно говоря, ставит перед собой это экспертное управление? Вообще, какой продукт оно выпускает? Я думаю, многое вытекает из названия этого подразделения. Оно, конечно, новое для структуры администрации президента. Раньше, в предыдущие годы, на определенном этапе существовало информационно-аналитическое управление. Мы как бы наследники вот этого направления. Да, и наша задача – это информационно-аналитическое обеспечение деятельности президента Республики Абхазия, руководителя администрации президента, подготовка докладов, подготовка текстов соответствующих, работа с сайтом президента и так далее. То есть достаточно широкий круг вопросов такого вот требующего интеллектуального подхода. Ираклий, ну мы, наверное, начнем с какой-то внешней политики, тем более вы работали в МИДе долгие годы, это вам очень близко. Заместителем. Да, недавно министра, закончился очередной раунд женевских переговоров. Вообще, какая ситуация у нас вот на внешнеполитическом фронте? Ну, поприще. Я думаю, что никакого ухудшения положения внешнеполитического Абхазии нет. Более того, мне кажется, что в этом году мы все-таки продвинулись в плане развития российско-абхазских отношений. Ну, скажем, 5 марта нынешнего года был ратифицирован договор между Абхазией и Россией о союзничестве и стратегическом партнерстве. Это важнейший документ, который закладывает параметры развития нашего сотрудничества. И сегодня активно идет реализация положений этого договора. Вот, в частности, подписано было недавно соглашение по объединенной группировке войск. И в ближайшее время оно будет вынесено на ратификацию парламента. Да. И были заключены соглашения и по софинансированию повышения заработных плат, и по пенсионному обеспечению. У нас по линии Минздрава идет активное сотрудничество, подписаны соответствующие документы по линии Минобразования, Министерства культуры. То есть работа вот по развитию этого договора ведется. И я надеюсь, что в следующем году наконец заработают соглашения, вот, касающиеся социальной сферы, в частности по софинансированию повышения заработных плат. Потому что на данный момент во всех районах Абхазии, особенно в западной части, скажем, уже на 100% выплачена повышенная заработная плата, начиная с 1 января, включая долги, и это сделано за счет наших возможностей. То есть это местные бюджеты при поддержке республиканского бюджета. При поддержке центра. Они более развиты, наверное, у них бюджетная ситуация. Да, в восточных районах пока ситуация сложнее, там за полгода эта работа сделана, но там идет дотации пока нашего республиканского бюджета, но я думаю, что в следующем году уже на республиканском уровне госслужащие и работники госучреждений республиканского уровня начнут получать повышенную заработную плату. Ну, уже это по Академии наук происходит.
по университету будет происходить вот в ближайшее время. Так что... А что у нас еще во внешней политической сфере? Ну, я имею в виду, сейчас да, я понял. Российско-турецкие отношения, ухудшения. Да. И как это, и мы тоже в нашей студии тут обсуждали, как это может аукнуться нам, с учетом стратегических, союзнических отношений с Россией и так далее, и так далее. Ну, конечно, для нас наши отношения с Российской Федерацией обладают первостепенной важностью. Это не просто вытекает из договора и другой нормативно-правовой базы, всей договорной правовой базы наших взаимоотношений, но и традиционно, и политически. Исторически это так. И вот когда произошел этот инцидент с самолетом, сбитым российским, было заявление президента, оно, мне кажется, было совершенно обоснованным, необходимым и корректным. Оно вытекало в том числе из тех обязательств, взаимных обязательств, которые есть между Абхазией и Россией по статье 6 договора о союзничестве и стратегическом партнерстве. У нас скоординированная внешняя политика и скоординированная оборонная политика. Поэтому позиция Республики Абхазия была выражена, мы поддерживаем действия России по борьбе с международным терроризмом. Но, конечно, никто не заинтересован в ухудшении российско-турецких отношений. Я уверен, что ни в Турции, ни в России в этом не заинтересованы. И сегодня уже руководство Турции говорит о том, что что они даже в страшном сне не могли представить, что такое может произойти. Ну, значит, надо идти на какие-то уже шаги для того, чтобы снизить напряжение и идти на сближение с Россией. Мне кажется, для турецкого руководства это было бы очень правильной линией поведения сегодня. Поэтому мы наблюдаем вот за этим процессом, но вот в рамках тех наших международных, в том числе, обязательств мы и действуем. Вот Ибрагим упомянул тут женевские консультации. Да. Вы знаете, многие их характеризуют как неэффективные вообще. Скажите, пожалуйста, вот какие перспективы вы видите вот в этих консультациях? Вообще, какой смысл в этом мероприятии? В этом формате. Я не участвую непосредственно в женевских дискуссиях. У меня такой опыт. Но с тех пор, что мы я думаю, что, понимаете, женевские дискуссии – это уникальный формат в том смысле, что там удается собрать стороны. Несобираемые обычно. Это такой компромисс. Компромисс, когда нельзя говорить какие-то вещи, нельзя педалировать какие-то темы, что надо так организовать это взаимодействие, чтобы всех устраивал этот процесс. Поэтому они в личном качестве. Поэтому, да, в личном качестве, но в то же время, даже это просто визуально, абхазская делегация сидит за одним столом с американцами, с Европейским Союзом, с Грузией, с делегацией России, которую возглавляет статс-секретарь, замминистра иностранных дел Григорий Борисович Карасин. И так далее. То есть это канал. Конкретно какая польза для Абхазии? Я считаю, что это задел на возможный будущий диалог, если он состоится в региональном контексте, в каком-то другом. Мы должны сохранять каналы коммуникации действующими, международные. Мы не должны закрывать эти каналы. Мы не должны делать так, чтобы Абхазия оказалась полностью изолированной. И, может быть, сегодня каких-то непосредственных результатов мы не видим. Но это сложный процесс. Дипломатический процесс, он же не предполагает непосредственно, это же не производство товаров и услуг, да? Это общение само по себе, оно ценно уже. В дипломатии это очень ценная вещь. Но я думаю, что в будущем, я уверен, что, тем не менее, я могу позицию президента озвучить, что мы заинтересованы участвовать в женевских дискуссиях, пока это соответствует нашим интересам. Вот как только мы примем решение, что это не соответствует нашим интересам, или мы это почувствуем, конечно, мы будем думать о, может быть, изменении каких-то вещей, либо о переконцептуализации, может быть, и нашей позиции вообще. Я процитирую, извини, ваше высказывание в одном из интервью. Женевский процесс не означает автоматическую недопустимость иных форматов взаимодействия, включая даже двусторонние, вы говорили об этом. Что вы в этом подразумевали? Я подразумевал то, что вполне возможно, во-первых, двустороннее взаимодействие в региональном контексте нашем южнокавказском. Если будут вопросы, которые будут представлять для нас интерес и которые мы не сможем решить, не вступая в диалог, то почему бы и нет? Это может быть взаимодействие со странами
там, Европейского Союза, если для этого есть необходимость. Мы, конечно, координируем свои действия и в этих вопросах Российской Федерации. То есть речь идет о том, что вот почему я сказал это, что женевские дискуссии – это как раз та возможность сохранить открытыми каналы коммуникации, чтобы, если будет такая необходимость, двусторонних каких-то иных контактах, но в любом случае эти двусторонние контакты так или иначе будут при посредничестве Российской Федерации, как бы это не то, что касается уже кавказских процессов, здесь без посредничества России никак не обойтись. То есть это как раз о заделе на возможный будущий диалог. А вот форматы неправительственных форматы, они тоже, и, с вашей точки зрения, имеют право на жизнь и вообще и должны? Я думаю, что имеют. У меня нет никаких оснований подозревать представителей наших неправительственных организаций в том, что они ведут какую-то несоответствующую интересам Абхазии деятельность. Более того, я знаю, что это не так, потому что я участвовал в некоторых в свое время процессах, я знаю людей, которые этим занимаются. Это важно. Это люди, которые очень серьезно, ответственно относятся к интересам своего государства. А какой эффект от этих переговоров? Есть какой-то результат вообще? И мы даже и не знаем, что происходит на такого рода переговорах. Может быть, есть смысл как-то и рассказывать почаще о том, что там происходит? Я думаю, что никаких проблем здесь нет. Мне кажется, если задать этот вопрос представителям неправительственных организаций, они на него ответят. Я думаю, вы можете что здесь как-то характеризовать вообще нечего. Этот процесс? Он служит какому-то развитию или... Я думаю, что этот процесс служит... Дело в том, что дипломатия современная, она носит многоуровневый характер. Это слоеный пирог. Мы в условиях непризнанности, широкой международной непризнанности, хотя для нас признание России это фактически это 90% того, что нам нужно. У нас должны быть разные каналы коммуникации с международным сообществом. Где-то на каких-то площадках, встречах не могу, например, на какие-то площадки я не могу приехать как чиновник, как официальное лицо. Но может приехать представитель неправительственной организации, который будет продвигать нужную повестку нам. Нужную нам повестку. Это положительно влияет на имидж Абхазии. Вот если вы посмотрите, мы даже по рейтингам, есть такая организация Freedom House, Дом свободы, очень идеологизированная, во многом проводящая политику Соединенных Штатов и так далее. Но, тем не менее, мы там достаточно неплохо смотримся в этом рейтинге, как частично свободная страна, хотя не согласен с их оценками, там это все политика. Но сам факт, да? То есть на какие-то вещи влияние происходит все-таки. Ираклий, а вот можно ли ожидать, и закроем, может, на эту тему внешнего, можно ли ожидать еще признания других стран? Вообще нынешняя ситуация международная, она способствует этому или наоборот осложняет? Я думаю, что осложняет. Сегодня это очень сложно нам делать, учитывая углубление геополитических, иных противоречий в мире, учитывая то, что вообще внешняя политика – это такой процесс, как вам сказать, он очень многое зависит не только от нас. Вот мы думаем иногда, что вот стоит нам захотеть, и что-то изменится. Нет, к сожалению, надо понимать, что есть и другая сторона, и другие стороны, у которых тоже есть интересы и позиции и так далее. Здесь мы рассчитываем в первую очередь сегодня на содействие России, потому что Россия обладает разветвленной сетью дипломатических представительств, и у нас подписан меморандум по скоординированной внешней политике. На самом деле, без содействия России мы бы и раньше мало чего добились бы. А сегодня тем более. Сегодня в нашем мире это очень сложно. Но надо работать, надо активно... Сейчас вопрос диаспоры турецкой тоже стоит. Мы к этому вернемся позже. Просто в отношении признания, вы знаете, понятное дело, что в этом смысле нам Россия помогает, но те усилия, которые проводит сейчас МИД, они как-то направлены на то, чтобы вот в этом смысле, в смысле признания республиками остальными, как-то развивались взаимоотношения. Что-то по этому поводу я думаю, что надо задать этот вопрос министру иностранных дел, но вот насколько я знаю, работа эта ведется. Достаточно тех усилий, прямо я вас спрошу, которые сейчас ведутся? Мне сложно на ваш ответить на такой этот вопрос. Аналитический взгляд. Сложно, потому что это очень сложный вопрос. Он многофакторный. Вот сегодня даже, понимаете, даже девальвация рубля, которая произошла, она, например, делает возможности нашего внешнеполитического ведомства гораздо скромнее, скажем, по
осуществлению визитов куда-то, потому что все же в долларах, в евро. То есть бюджет МИДа фактически 2 раза сокращается. Вот уже проблема. Сегодня вот из-за вот этого острого противостояния между Россией и Западом, вот сегодня вот уже и в нашем регионе, и вроде развивающиеся российско-турецкие отношения тоже сегодня ухудшаются. То есть ситуация на самом деле складывается не очень. И не надо ждать быстрых признаний. Надо приготовиться к тому, что какое-то время нас, возможно, признавать не будут. Но скажите, это ничего пожалуйста, страшного нет. Да, в этом ничего страшного нет, поэтому Да. мы тоже думаем, что, и знаете, если это признание будет как-то дальше затягиваться, Да. оно, конечно, нам необходимо, да, но ничего с нами не произойдет. Того признания, которое уже есть, по-моему, достаточно для того, чтобы мы себя твердо Абсолютно. Для того, чтобы чувствовали развиваться. и в безопасности. Да, и и все зависит от развиваться. нас. Этого признания и тех гарантий безопасности, тех мер социально-экономической поддержки и всего другого, вот содействия, в том числе экспертного, организационного, которое Россия, вот скажем, вот мы внедряем казначейство сегодня. Это же Да. важнейшая вещь. Да? То есть мы переходим от банковской системы к казначейской системе Она уже начинает администрирования. работать даже, да. Она начала работать, уже 15 учреждений на нее переведены. В частности, первая переведена была администрация президента. Приспособились, сложно было очень вначале. Потому что такое казначейская система? Для того, чтобы нанять человека просто, который вынесет, я не знаю, какой-то стол, просто нанять человека, который вынесет оборудование там, из кабинета и перенесет в другой, надо с ним заключить договор. Или заключить договор с компанией, которая этого человека предоставляет как работника. Это азы антикоррупционные. Абсолютно. То есть здесь прозрачность. То есть деньги, они все под контролем. Министерство финансов видит все потоки, каждая копейка. И поэтому это очень серьезный процесс. Он внедряется, он как бы развивается. Конечно, будет сопротивление. Потому что многим это не нужно. Обозначили Зачем сейчас прозрачность? тему Кому-то это реформ, которую мы вот тоже у себя запланировали, и как раз касается экономического направления. Да. Что бы вы могли еще, вот о чем вы могли бы досказать в качестве достижения нынешнего реформирования? Я хочу, во-первых, сказать, что 2015 год был очень непростым. И мы оказались в очень сложном контексте финансово-экономическом. Вот то, что связано с ситуацией с рублем, с падением нефти, с российской экономикой, с рецессией, да, с тем, что сжимается спрос, и проблем очень много. И вот в этих условиях, тем не менее, все-таки удалось вот на сегодняшний день перевыполнить собственную доходную часть бюджета на 600 миллионов рублей. Вы считаете это вот основным достижением в экономике сейчас? Я считаю, что надо сказать, что это все-таки определенный результат, очень важный. Кстати говоря, вот об этом почему-то мало говорят, но это действительно очень фундаментальное достижение. Это серьезная вещь. Это было, на сегодняшний день. Да, это было достигнуто путем более качественного, эффективного администрирования платежей налоговых, таможенных. Вот знаете, что у нас в заповедниках, там, на Рице, да, какое 8-кратное увеличение прибыли показываемой, и по другим объектам. Бюджет сейчас будут принимать там, насколько я знаю, идея сделать амбициозным его увеличенным. Да, Он да. остается? Это вот такое, знаете, это все, это вытекает из идеологического такого посыла, наверное. Посыла, да, сегодняшнего дня. Вот то, что озвучивал президент еще год назад и даже больше, и то, что фактически мы пытаемся воплотить в жизнь сегодня, это как бы задействование наших возможностей и максимальная попытка вот выйти на приемлемый уровень самофинансирования. Ведь если мы не выходим на этот уровень, то здесь мало того, что психология иждивенчества развивается, а потом мы просто теряем уважение к себе. Вот мы... Сейчас это еще и проблема выживаемой, потому что мы, сегодня говоря, во многом предоставлены верно. сами себе. Совершенно верно. И проблема вот такая практическая уже нашего развития. Бюджет будет новогодний, мы успеем принять его? Должны успеть до Нового года, потому что правительство поработало, Министерство финансов, мне кажется, очень хорошую работу провело, профессиональную. И
и соответствующие, и вице-премьеры, и другие министры. Он в парламент поступил, его обсуждают уже? Эксперты работают? Он обсуждается, и действительно планируется увеличение собственной доходной части. Она на протяжении нескольких лет у нас была в районе 3 миллиардов рублей, 3,1, 3,2 миллиарда рублей. В бюджете 2015-2016 года она должна стать 5,7 миллиардов рублей, почти в двукратное увеличение. Если мы этой цели добьемся, это будет действительно серьезный результат, потому что впервые вот такой рост на 100% собственной доходной части. То есть, если раньше... На фоне мирового кризиса. А вы как-то проанализировали, как это на благосостояние вообще наше повлияет в будущем? Потому что доллар тоже вырос в 2 раза, и цены выросли тоже на 100%. Цены выросли... Не на все на 100 выросли. Цены очень действительно серьезно выросли, и наши граждане ощутили негативные последствия вот этих проблем в экономике, которые не только в нашей стране, но на всем сейчас постсоветском пространстве. Любой человек, который приходит в магазин или на рынок, видит, как растут цены. Это очень серьезная проблема. И это вызов власти сегодня. И для того, чтобы эти проблемы решать, во-первых, планируется повышение заработных плат. Во-первых, и это вытекает из Российско-Абхазского соглашения, это вытекает из наших собственных обязательств. Это индексация или просто поднятие? Оно будет подниматься до уровня существующего в Южном федеральном округе России, в среднем. Но это позволит, хоть как-то людям существовать, более нормально жить, нормальнее существовать, жить, чем сегодня. И второе еще, я извиняюсь. Главное, что задача какая вообще этого бюджета? Задача его – это не только бюджет такой, текущих расходов, латание дыр. Все-таки там есть устремленность к поддержке производства. Это вы кредиты имеете в виду, да? Поддержки предпринимателей через программы кредитования, там в бюджете специальная программа. Да, 200 миллионов, из которых 200 миллионов – это Нацбанк, это программа Нацбанка, это отдельная программа. Еще и в следующем году Нацбанк добавит, будет больше. Нацбанк еще в следующем году собирается кредитовать торговлю. В этом году не было. Да. А российские банки то есть малое предпринимательство. Да. Это малое предпринимательство. Очень важная статья. Да. Нам надо создать класс предпринимателей, которые будут производить. Вообще, по большому счету, уровень жизни поднимается тогда, когда малое предпринимательство и среднее очень тоже чувствуют себя уверенно и развиваются. Это основа. Скажите, пожалуйста, вы знаете, для того, чтобы складывалась объективная оценка, значит, перечисляют часто плюсы, минусы. Там нейтральная какая-то есть тоже. Но из всего того, что мы сейчас говорили по экономическому развитию, есть ли у вас какие-то наблюдения о том, что не удалось сделать? Об этом, кстати, откровенно говорит и президент в многочисленных своих выступлениях. Сегодня, скажем, было заседание Кабинета министров, президент сделал очень жесткие заявления. И кадровые даже обещали. Говорил, о том, что неизбежности кадровых решений, перестановок, о том, что есть проявление неэффективности в работе некоторых ведомств, что это он сказал то, что мне кажется очень важно, что мы относимся друг к другу как к братьям, друзьям, то есть формализация управленческого процесса, иерархичность, вертикальность, выполнение решений. Это наша проблема. У нас не выполняются очень часто решения на разных уровнях. Государство часто не может до конца осуществить что-то, заставить людей что-то сделать, то, что было решено. Многие сейчас говорят о том, что это все-таки в этом есть момент, но я не хотел бы такое жесткое слово, как фарисейство, говорить на уровне такой внутренней политики, но работать, когда министр получает 10 тысяч рублей, требовать от него нереально. И во всем мире так это тоже решалось. Какие-то фонды создавались, какой-то контракт создавался, когда он получал и ни о чем больше не думал, этот министр, и в конце года мог показать результат. Эта ситуация действительно ненормальная. Как-то ее надо думаю, исправлять. что это все понимают, но пока, видимо, нет возможности к ее исправлению, потому что если человек, который распоряжается, или от его подписи зависит распределение миллионов рублей, получает 7 тысяч, это
по меньшей мере Пространство для соблазнов огромное. Ну да, то есть даже не потому, что он там на что-то будет покушаться, а просто вот само по себе это абсурдно. Но многие чиновники пользуются теми льготами, которые им предоставляет должность. Ну, кто-то пользуется, а кто-то нет. Честные чиновники тоже существуют. Их, кстати, немало. А что там, льготами пользоваться, это не говорит о том, что они нечестны. Разные есть люди, но самое главное, что есть вот такое, как бы, линия, которая сверху прослеживается, а то, что все-таки надо быть скромнее. Это в отношении чиновничества, да. А вот в отношении, так сказать, экономических каких-то программ, действий, которые бы привели к улучшению самой экономической системы. Вот что делается, что не сделалось, на ваш взгляд, тоже? Ну, вот, во-первых, в этом году не запустилась программа кредитования малого и среднего бизнеса, даже не малого, а среднего и, может быть, и крупного бизнеса, которые через российские банки. Вот была договоренность, что российские банки объединяются, создают определенное такое агентство, да? Да, агентство. То есть оно неэффективно. Здесь мы рассматриваем проекты, 18 проектов направили на рассмотрение, там портфель 1,2 миллиарда рублей. Пока ничего, как бы, не поступило. А почему это происходит? Ну, это я не знаю, это мне сложно на этот вопрос ответить. Здесь возможны причины формального характера. Я думаю, что все-таки, раз такая договоренность была достигнута, этот вопрос должен быть реализован. На самом деле, вот сегодня Министерство экономики, оно пытается привлечь инвестиции, создать какую-то среду. Вот был форум недавно деловой, там была такая дискуссия, иногда нелицеприятная. Вообще это вопрос политический, вот неразрешимость каких-то вот таких узлов, или это экономическое? Это вопрос, я бы сказал, качество это вопрос представленных проектов. Вот то, что касается, вы имеете в виду российских вот этих российских кредитов? Ну, в частности. Нет, я не думаю, что это политический вопрос. Нет. Технический вопрос? Я думаю, что это технический вопрос, да. Мне кажется, это вопрос, который может быть урегулирован в ближайшее время. Я не вижу никаких политических причин для того, чтобы задерживать инвестирование. Вот я думаю, что проблема, к сожалению, в том, что сегодня не очень, непростая ситуация в Российской Федерации. То есть, когда обещали, не думали, а то, к сожалению, будет... да, вот видите, вот и доллар растет, и все-таки есть проблемы определенные, но мы все-таки на это надеемся, потому что без инвестиций экономика, ее ждет экономика, это сердце экономики, она не может развиваться. Кроме всего прочего, тут вопрос, почему я говорю политический, потому что в данной ситуации, в конфликте России, пока условный конфликт политический между Россией и Турцией, и те системы эмбарго, которые вела Россия в отношении турецких товаров и услуг и так далее, она для нас тоже отразилась, и это тоже имеет, то есть союзничество имеет, цена вопроса есть, то есть союзничество тоже, и мы его выполняем, то есть, я насколько понимаю, безупречно выполняем. Мы можем рассчитывать на то, что будет какое-то внимание к нам тоже. Я вот об этом. Нет, мы выполняем, мы всегда это делали. То есть, я считаю, что мы в Абхазии всегда ответственно очень относилась к реализации наших договоренностей совместных с Россией. Что касается Турции, у нас же нет официальных отношений с Турцией. Турция поддерживает территориальную целостность Грузии, член НАТО и так далее. Я думаю, что здесь все-таки мы должны и сами, конечно, многое сделать. Вот скажем, почему проблемы с инвестициями. Все-таки институциональная среда у нас пока не создана соответствующая. Например, что это такое? Это обязательно верховенство закона. Это защита частной собственности, это судебная система. Это же базовые вещи. То есть, если человек должен знать, что вот это его собственность, ее никто не тронет. Никто не придет и скажет, это мое, а ты убирайся вон отсюда. Вот это же базовые вещи. Но судами что-то начали делать тоже. Какая-то реформа судебной системы тоже началась. Реформа судебной тоже надо отметить, конечно. И это... Надо отметить реформу судебной системы. Реформа конституционной, я имею в виду, и выборной системы сейчас происходит. Да, конституционной. Причем это масштабная реформа. Там огромный пакет законов принят по реформированию судебной системы. Там Конституционный суд в следующем году уже должен начать работать. Принят, кстати, закон о противодействии коррупции в Абхазии. Но больше всего, мы тут в передаче несколько раз, я извиняюсь, тоже обсуждали вопрос перехода на смешанную систему выборов в парламент.
и, конечно, о количестве депутатов. Как вот, кстати, ваше отношение? Потому что президентский проект, когда предлагалось 45 депутатов, его депутаты, как это слово найти такое красивое, ну, то есть он не прошел в парламенте, а вот сейчас инициировано парламентом, где уже 55 депутатов предлагает. Да, я думаю, что это сложный вопрос, потому что... Есть какая-то официальная точка зрения от администрации президента. Ибрагим против 55. Да, я против. Он сказал, обязательно этот вопрос задам и хочу Есть разные точки зрения на это. Я могу... Мы настаиваем на положительном. Я бы, конечно, мог свою личную точку зрения высказать, но я не в частном качестве здесь. Да. Да. Я хочу сказать, что это сложный вопрос, и президент действительно предлагал другую модель, но тогда это было 45. воспринято... не было поддержано, что слишком много или по каким-то другим причинам. А сегодня предлагается уже 55 депутатов, и мне кажется, все-таки здесь надо дополнительно этот вопрос обсуждать с учетом дополнительных расходов государственного бюджета, которые и логики просто вещей. Да, и... второе чтение будет когда? В январе, наверное, уже? То есть можно ожидать, что как-то этот вопрос хотя бы будет обсуждать. Я думаю, что дискуссия на эту тему должна быть обязательно. И точка не поставлена. Точка не поставлена. Это нужно обязательно, конечно, продолжить. В общем, ты у тебя надежду сохранил? Я сохранил, что у тебя какая цифра? 45 хотя бы. 43, обоснуй, пожалуйста. 47. Это мы в следующей передаче. Вы знаете, что вот мы говорили о конституционной реформе, сейчас раз о реформах говорили о конституционной реформе, там, судебной реформе и так далее. Мы в наших передачах много посвятили этой теме. Другое дело, что вот как-то затихла тема перераспределения полномочий. Как вы считаете, почему и необходимо ли это сейчас? Не то, что она затихла, это этап определенный. Сегодня мы занимаемся судебной реформой и избирательной реформой, избирательной системы. Дальше вопрос у нас реформы местного самоуправления. Там, как вы думаете, почему работа очень серьезно тема ведется. Перераспределения полномочий, она вот сейчас как бы... наступит время обсуждения этого вопроса. Это вопрос тоже такой, знаете, он неоднозначный, потому что конечно, здесь нет тоже нужно готовых рецептов. Мы должны иметь четкое видение того, концептуальное, что мы хотим получить и какие будут последствия тех или иных решений. Здесь надо очень серьезно к этому подойти, и Конституционная комиссия, я думаю, что этим вопросом озаботиться. Вы знаете, Ираклий, вот у нас тоже еще очередная тема. Я думаю, что о реформах ты, может, хочешь добавить еще? Я бы мог одну вещь еще сказать. Вот такая тоже... То, что не до конца не было доведено в этом году, это оптимизация. Так, вот это, о которой говорили много, то есть оптимизация штатов, органов управления и госучреждений. То есть идет о сокращении или где-то сокращение. Оно происходит. 15% было заявлено. Оно происходит, но, конечно, это сложный процесс. Он опять же сталкивается с сопротивлением. Но без параллельного создания рабочих мест это, конечно, очень болезненная Это болезненно, но процедура. Самое главное то, что об этом, о необходимости сокращения говорили все президенты Абхазии. Все. И о конституционной реформе тоже все говорили. То есть это, в принципе, такая тема, которой не должно было быть никакого возражения. Вот как только начали эту работу, тут же поднимается волна. И с налогами также было, с Ореховыми и с другими. Да. Это надо ломать, конечно, очень многие вещи. Это тоже определенная такая вот категория, знаете, людей, которые при всех президентах всегда всем были недовольны. Если бы какой-нибудь там из президентов проголосовал бы против холеры, они бы за холеру проголосовали. Это почему происходит? Я могу объяснить, почему это происходит. Это происходит потому, есть моменты, когда просто подогреваются какие-то темы в обществе и так далее. Но есть моменты, у нас вот тип социального контракта, общественного договора, который в Абхазии сегодня существует, он, к сожалению, не предполагает, доверия людей друг к другу, очень часто и государству. Маленькое общество. Маленькое общество. То есть, вот когда начинается какая-то реформа, то есть ее надо с чего-то или с кого-то начать. И вот когда ты с кого-то ее начинаешь, оптимизируй расходы, сделай прозрачными, соблюдай закон. То есть тут же начинается противодействие, потому что этот человек не уверен в том, что
такие же действия последуют в отношении других людей. И что логика действия приведет к положительным результатам. Что логика приведет к положительным результатам. То есть люди не хотят жертвовать своими сегодняшними вот как бы интересами субъективной, сиюминутной ради общественного блага, которое в будущем настанет. Но это надо менять, эту ситуацию. Ираклий, реформы – это деньги, кадры и идеология, собственно говоря. Безусловно. То есть во всех этих компонентах у нас что-то не хватает. И очень много, может, даже не хватает. Потому что реформы в обществе, которое не совсем пока к ним готово, и эта работа ведется по подготовке общества. Сегодня мы готовим общество к реформам во многом. Реформа – это же не сиюминутный процесс. На самом деле президент не обещал сиюминутных реформ. Реформа – это процесс. Вот он начат сегодня. Вот, например, у нас в Национальном банке двукратный рост операционной прибыли, а что касается банковской системы, там очень серьезные изменения. У нас, скажем, если в прошлом году было выдано 1000, по-моему, банковских карт АПРА, сегодня выдано 23 тысячи за 1 год. А что такое банковские карты? Это прозрачность всех денежных потоков. Но это более-менее замкнутая система, там легче было провести. Конечно, там большой труд руководителя. Этот вопрос тоже сталкивается с большим сопротивлением. Мы обязательно люди отказываются очень часто, потому что... Пригласим. Да. Это все, вот то, что происходит сегодня. Вот, Беслан Барателли, он будет у нас, он все расскажет. Тем более, что он у нас был на эфире, и он говорил, каких он результатов хочет достигнуть. Мы как раз в сравнении с тем, что он говорил раньше, и что было здесь, потом сделаем следующую передачу. Другое дело, что я все-таки у вас хотел спросить. Вы, конечно, человек, так сказать, государственной машины, чиновник, мне не нравится слово, не хочу как-то вам называть. Чиновник более, это хорошее слово, мне оно нравится. Почему? Вы же понимаете, в каком контексте, смотря он существует. Просто есть негативная коннотация, потому что отдельные представители нашего цеха чиновничьего дискредитировали, может быть, это советских времен. Гордое имя чиновника. Ираклий, вы можете еще назвать, а вы можете назвать вообще какую-то ошибку, что было неправильно сделано в реформировании? Есть такое у вас настроение? Несмотря на то, что вы чиновник. Как вам сказать? Сказать правду. Я говорю правду. Я просто... Ошибки, на самом деле, они они происходят. Вот в текущей работе, по реализации тех или иных задач. Не могут не происходить. Они постоянно происходят. Известно, не ошибается тот, кто ничего не делает. Эти ошибки происходят, и где-то они справляются, где-то они не справляются. Но то, что какое-то движение, все-таки движение, не какое-то, а движение в этом году началось, могут это оспаривать, говорить, что это неправда, но это все-таки не так. Это на самом деле это движение есть, и можно на цифрах даже это показать, и по другим показателям это заметно. Вы знаете, что основные показатели дает надежду на то, что все-таки в следующем году это никто не отрицает. Мы сможем более того, мы согласны. Я должен сказать, что ваш основной аргумент, когда вы говорили о том, что впервые мы сейчас за последние 5-10 лет мы опираемся уже с надеждой на собственные силы и собираемся формировать свой бюджет, в котором 60%, а было 30, в бюджете, меньше, смешное вообще, и унизительное состояние, 60% будет 60, наша доля, так сказать. Это то, что мы сами заработаем, сами сделаем. Для этого нужны экономические инструменты, которые бы работали. Но мы видим, что многое как-то не складывается. Просто вы как профессионал и человек аналитического склада, а мы больше эмоционального, знаете, нам почему у меня зарплата не выросла, и все. А вы должны нам подсказать, что тут было не сделано, например, и что вы ожидаете, и к какому эффекту вы сейчас стремитесь, например. То, что касается зарплат, скажем, соглашение подписано, мы ждем, это касается республиканского уровня работников, ждем все-таки российского финансового, если оно даже не поступит в следующем году, мы будем вынуждены из своих средств эти деньги выплачивать. А в наших районах на местном уровне вопрос решается. На самом деле он решается за счет наших собственных возможностей. Не хотелось бы заканчивать нашу передачу. У нас совсем мало времени, на каких-то печальных таких нотках. Хорошо, хорошо, что зарплата все равно будет повышена. Есть надежда, что или
таким образом или иным. Должна быть. Другое дело, знаете, вот про минусы некоторые хотелось бы тоже как-то поговорить, и они очень беспокоят, и общественность нашу тоже. В том числе то, что касается вот нашей идеологии, или даже, можно сказать, и пропаганды. Вот, например, наши спортсмены едут, им перекрывают какие-то, значит, грузинские источники, каналы, да, потом едут по культурному какому-то мероприятию, тоже перекрывают. Да. Происходит очень много действий со стороны Грузии, носящие, конечно, враждебный характер. Это не война, буквально, где люди стреляют, но все равно это вражда. Но не кажется ли вам, что вот в этом отношении наши действия, они несколько скудноваты и проигрывают грузинской пропаганде? Они объявили вообще, что произошел не геноцид абхазского народа, а произошел геноцид грузинского народа вот в этой войне. Нет, я не считаю, что наши действия сильно проигрывают грузинской пропаганде, особенно учитывая разность наших возможностей и того, там, чьей поддержкой разность возможностей здесь не учитывается уже. Нет, это надо учитывать. Учитывается эффективность. Это надо Если учитывать. Здесь перекрывают и ложь выдают за правду, и она проходит, а мы на каждый этот шаг не отвечаем каким-то действиям, это не по-бойцовски. На самом деле мы отвечаем, и это всегда, и на протяжении многих лет наше Министерство иностранных дел, вот еще с 90-х годов, публиковало эту информацию о действиях Грузии, которые можно и геноцидом, безусловно, охарактеризовать. И в том числе сегодня предоставляется информация и предоставлялась в предыдущие годы о диверсионно-террористической деятельности Грузии в Гальском районе. Это так устроен мир сегодня. Вот есть стереотипы восприятия. Вот если ты дружишь с Россией, для кого-то на Западе ты сразу, вот, даже что бы ты ни сделал, ты будешь не своим парнем, вот, плохим. Значит, вот знаете, ты не что прав, значит, да? А вот я вас все-таки перебью. Для знаете, нас это не Абхазию называют оккупированные территории. Теперь, мало уже называют, кстати. Да, может быть и мало называют, но это не в результате того, что предприняло какие-то действия наш МИД или кто-то еще. В частности, в поэтому тоже. Да, они все проталкивают, они сочиняют какого-то рода определения, иногда носящие оскорбительный характер для нашего государства. И это звучит. В то время как у нас ответов по этому поводу нету. Таких аргументированных, сильных, и мы вообще как-то свою позицию... И свою... не знаю. Я бы не согласился с этим. Я считаю, все-таки, если вы проследите за публикациями, в том числе и которые из Абхазии, и вот сегодня даже руководство Грузии, оно как-то в меньшей степени занимается навешиванием ярлыков. Хорошо, результат чего это, то, что оно меньше звучит? Во-первых, результаты смены руководства Грузии. Так. А во-вторых, я думаю, что они понимают бесперспективность этой затеи. Ведь Грузия ничего не может с нами... Они занимаются мелким пакостничеством. Я по-другому это не могу назвать. Не пустить кого-то. Все равно ездят. Наши, знаете, если ты выдающийся ученый, например, Олег Алексеевич Гварами, ты ездишь... Тебя приглашают во все страны без проблем. И он ездит, выступает, публикуется, никаких проблем. Ректор Абхазского университета. То есть это тоже такой неоднозначный процесс. Выезжают и другие наши представители. То есть это все, здесь нет, здесь надо смотреть в сложности, во всей многообразии эти процессы. Они не такие простые, как кажутся на сегодняшний день, но я согласен с тем, что мы должны, конечно, большое внимание уделять информационной работе. Безусловно, внутри страны и вовне. На вас тоже большая надежда. На наше телевидение. Но я извиняюсь, прежде чем одну вещь сказать, когда мы говорим об идеологических аспектах, конечно, очень важно это такой вопрос, как общественное согласие в Абхазии. Это не должно быть чем-то лозунгом каким-то. Это должно быть реальностью. Дело в том, что... Мы тоже формализовали это понятие. Это не единодушие какое-то, знаете, такое которого не бывает. У всех свои мнения. Люди должны иметь свои мнения. Это нормально. Но по каким-то базовым вопросам, по ценностным вопросам, люди должны все-таки... объединяться. Я говорю и о политических силах, об общественных и о других силах. То есть мы должны все-таки цивилизованно разговаривать на эти темы. То есть не должно быть постоянно навешивания ярлыков, войны, заявлений бесконечной.
вот такого очень, вот очень правильно. Я конфронтации. тоже думал задать этот вопрос Да. или нет, но, конечно, и есть претензии, может, и во многом иногда даже обоснованные. Конечно, то, что диалог с оппозицией пока не очень тоже налажен. У них тоже есть. С другой стороны, я понимаю, что они со своей стороны тоже во многом очень иногда такими понятиями играть, которые вот в контексте вот ваших слов, что есть вещи, которые должны быть такими нарративами основными для нации, и так далее, и так далее. Но этот вопрос вообще, как бы его сказать, перезагрузки вот нашей цели, куда мы идем, он все-таки, мне кажется, тоже назрел. Нас выборы испортили по последние 10 лет. Он назрел, но сегодня вот есть хорошая тема, это вот развитие нашей самодостаточности. Мне кажется, это тот вопрос, который вообще судьба нашей страны, это ответственность ведь не только власти, это ответственность и политических партий, и оппозиции. Это наша общая ответственность. Ну, нельзя только потому, что какую-то идею предложил президент, если даже она хорошая, абсолютно, вот воспринимать ее в штыки только потому, что это сказал он. И наоборот. Вот скажем, в блок оппозиционных сил делают предложения, программы. Там есть вещи очень важные, интересные. И, кстати, президент об этом сказал в Общественной палате. Давайте мы эти будем вопросы обсуждать. Почему-то это вот как-то не было воспринято. Очень многое из того, что предлагает Амцахар, скажем, сегодня, делает власть. Но почему нельзя, не обязательно любить друг друга, это, просто сотрудничать по каким-то вопросам. Вот пока мы не поймем, что главное это идея, а не носитель этой идеи, а если эта идея полезна для нашего государства, то тем более вот у нас мало что изменится. Мы должны преодолевать эту ситуацию. Да, эта идея, это очень важно вообще, сама идеология тоже важная, но мы об этом сейчас не будем говорить. И важно то, чтобы, знаете, в продвижении к цели, все силы как-то объединяли свои усилия, так скажем, про тавтологию. И не растеряли хорошее отношение друг к другу. Вот тут просто мы как-то должны понимать, что мы движемся к одной цели, и в этом смысле нужно объединяться. Если вы, как вы правильно заметили, если говорить о том, что мы должны прийти к самодостаточности, тут, конечно, все это поддерживают, но и все должны в этом смысле действовать объединенно, не разрозненными группами, а здесь уже объединяться и находить точки объединения. Здесь уже власть и оппозиция и другие общественные силы должны сознательно к этому двигаться. Деятели культуры, писатели. Деятели культуры. И главное, что установка президента на это есть. Это очень важно. Президент об этом неоднократно говорил. И я думаю, что он об этом еще скажет. Скажите, пожалуйста, вот вы как начальник экспертного управления, такую экспертную оценку, какую вы поставите вообще нашему строительству государства? Нашему этапу, данному этапу, этому году. Этому году. В этом году, мне кажется, мы осознали, что некоторые вопросы, которые раньше нам казались нерешаемыми, мы в состоянии решить. Мне кажется, это очень важно. Прекрасной, оптимистичной ноте. Самое время заканчивать. Да, мы будем заканчивать передачу. Ираклий, я думаю, что мы еще более подробно поговорим и проанализируем все то, что происходило в нашей стране и в нашем государственном строительстве. Спасибо, был очень искренний и откровенный разговор. За это огромное спасибо вам. Огромное спасибо. Спасибо зрителям, что нас терпели. Спасибо зрителям. И всего вам самого доброго. Еще раз с наступающим Новым годом.